ты стоишь перед выбором взять кроссовую пулю для молниеносных прыжков и трамплинов или выносливый и легкий эндурик для преодоления препятствий, самое главное, чтобы ты четко знал, что ты хочешь получить в итоге. Если тебе ближе лесная и горная эстетика, ты хочешь делать дропы, преодолевать препятствия, бревна, разрывные трамплины, твой выбор — эндуро. Он чуть тяжелее кроссового, обвешан защитой, как новогодняя елка. Более вместительный бак, подвеска помягче и попрыгучий. А его двигатель настроен именно под эндуро. Ну а если ты хочешь как пуля проноситься по заранее известной трассе, прыгая многометровые трамплины, твой выбор — кроссовый мотик. Он более легкий, с жесткой подвеской и, конечно, по-другому настроенным мотором. Ну а следующий шаг — наконец отлипнуть от дивана и купить себе свою дофаминовую дозу.